Мое сердце стучит для тебя, мое сердце бьется вместе с тобой, мое сердце живет для тебя. Иисус, Иисус живет для тебя. Иисус, Иисус живет для тебя. Живет для тебя. Вместе. Мое сердце стучит для тебя, мое сердце бьется вместе с тобой, мое сердце живет для тебя. Иисус, Иисус живет для тебя. Иисус, Иисус живет для тебя. Живет для тебя, о Иисус, живет для тебя. Живет для тебя, Бог, ведь ты мой Бог, мой Бог. Буду славить тебя, мой Бог. Буду славить тебя, мой Бог. Буду славить тебя. Иисус, Иисус живет для тебя. Живет для тебя. Живет для тебя, Бог. Живет для тебя, Царь. Мое сердце, Бог, мое сердце стучит для тебя, мое сердце бьется вместе с тобой, мое сердце живет для тебя. Иисус, Иисус живет для тебя. Иисус, Иисус живет для тебя. Живет для тебя, о мой Бог. Живет для тебя. Живет для тебя, мой Бог. Живет для тебя, о Царь. Ведь ты мой Бог, мой Бог. Буду славить тебя, мой Бог. Буду славить тебя, мой Бог. Буду славить тебя. Иисус, Иисус живет для тебя. Живет для тебя. Живет для тебя, Бог. Живет для тебя, Царь. Для тебя. Живем для тебя, Иисус, Иисус. Мене звуть Наталія, я з Запоріжжя, і я дуже люблю читати Біблію. Меня зовут Лиля, я приехала с цудовного города Мент. Я люблю читати слово. Мене звати Петя, це мій тім Ровеня. Мене звати Він'ямін, це мій братан Петя. І ми Закарпаття! Закарпаття! Hola, yo soy de España. A mí me encanta leer la Biblia. Ми любимо дуже читати слово. Да, зранку. Рано Зранку дуже і- читаємо. Коротше, що ми любимо? Любимо Бога і дуже нам все люблять на цьому фестивалю. Мене звати Катя, я з Волинської області, і я дуже люблю читати Слово Боже вранці. Привіт, мене звати Христя і я зі Львова. А я Віка, я з Києва. Ми любимо читати Біблію. Hello everyone, what's up? I'm from Uzbekistan and my name is Marie, but I'm Korean. But I like to read the Word of God and I like Bible very, very much. Ciao, mi chiamo Vittoria, vengo dall'Italia e mi piace leggere la Bibbia. Мене звати Андрій взагалі. І я з Рівного і дуже люблю Біблію. Assalomu alaykum yoshlar, men O'zbekistondaman. Men Bibliyani yaxshi ko'raman.